Земляничное дерево. Земляничник. Род растений семейства вересковых. Это вечно зеленые деревья и кустарники с кожистыми листьями и белыми цветками, собранными в метелке. Плод – мучнистая ягода, похожая на землянику. Большинство видов земляничного дерева растет в Мексике, Южной Европе, Северной Африке. Земляничник мелкоплодный растет в Крыму и Западном Закавказье. Там же культивируется земляничник крупноплодный, родина которого – Средиземноморье. Земляничник мелкоплодный имеет бледно-зеленую, а затем ярко-красную шелушащуюся кору. Плоды земляничного дерева съедобны, используют для варки варенья и в виноделии. Кору и цветки применяют в медицине. Изображение земляничного дерева присутствует на гербе города Мадрида.